После удара стекла выбило, и сейчас можно увидеть э, на земле рядом со зданием. ПВО буржуазного правительства не справляется, товарищи. Не мне нужна а, договоренность с русскими. О том, что прекратить дальнобойный удар. Это им в первую очередь нужно. смотреть, как они пропускают, сколько беспилотников а, пролетело. Что, еще кто-то что-то может на фоне неуспеха в Курской области. Нужна какая-то перевога. А тот, кто выжил, вот так единицы нас выжили, ничего не положено. Нам никаких не ни медалей, никакого, ни, никаких нюансов. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас. Вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми розкажемо скільки разів де вони збрехали, як насправді виглядає правда. Але перш ніж розпочати, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Ну і звісно, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Це підтримка кращих із кращих, тобто збройних сил України. Продовжується наш збір для 47-ї бригади, яка нині знаходиться. Курській області я підкреслюю поясню, чому підкреслюю, і ми збираємо 350 тисяч на автівку. Нам лишилось зовсім трошки, аби цей збір був завершений. Тож долучайтеся до нього, дивіться нас, і слухайте і обов'язково допомагайте нашій армії. І наша улюблена історія це прильоти. Росіяни, а особливо мешканці російської столиці, дуже довго вважали, що СВО це щось таке далеке та регіональне. Здебільшого в Росії в принципі все одно, що відбувається в сусідньому регіоні. Курськ, Білгородськ, Брянщина нікого не цікавить. А тим паче, ну що там в Україні? Ну ми ж освобождаємо ці території. Ми з миже освобождаємо і захищаємо українців аж тут раптом. Сво прилетіло і постукало у вікна і у двері недорогим росіянам, які мешкають у Москві. Тож безпілотник випадково через рукожопість російських рибівців та ППОшників врізався у багатоквартирний будинок. Ну а далі емоції, слова епітети, які прям хочеться поставити собі на рингтон. Проснулась в 5 утра, слышу взрыв, думаю, смотрю в окно, там сигнализация на машинах сработали а, Ладно, думаю, отошла, потом опять подхожу, я прям слышу, прям теперь очень сильный взрыв, и чувствуется, что это около нашего дома прям. А, думаю, быстро собралась, вышла, ну, череда взрывов продолжалась, естественно. Потом смотрю, ну, окна валяются, там стекла разбитые. Мы сейчас находимся в Раменском, в Подмосковье. В многоэтажку, которая сейчас находится за моей спиной, по предварительной информации врезался вражеский беспилотник. После удара стекла выбило. И сейчас можно увидеть э, на земле рядом со зданием. На месте сейчас работают сотрудники экстренных служб. Сильный взрыв, в результате чего и проснулся. Услышала грохот. Вышла на балкон, все стекла летят, больше ничего не слышала повреждены многоэтажки в Видном и в Москве на Домодедовской улице. Автомобильная парковка в Домодедове. По официальным данным, в ходе ночной атаки беспилотников на Москву и Московскую область погиб один человек. Еще несколько пострадали. Им оказывается вся необходимая помощь. Данила Сухоручка, Виктор Денисов, Вести. Атаки дронов. Атаки ракет. Будь-яка воєнна операція – це продовження війни. Це треба сприймати в буквальному сенсі. Чи є там політичні якісь аспекти і підтексти? Так, можливо, але не вони основні. Хто хоче сказати, Зеленський, та атака? Хоче ли что продемонструвати? продемонстрировать? Mm -hmm. конечно, хочет. Зеленский масса всего демонстрирует. Он в первую очередь пытается продемонстрировать, что товарищи американцы, это uh, не мне нужно а договоренность с русскими, о том, что прекратить дальнобойный удар. Это им в первую очередь нужно смотреть, как они пропускают, сколько беспилотников а, пролетело. Ведь на самом деле сегодня было событие, ну, выходящее за рамки, скажем так, обычной статистики. Во-первых, это самый массовый налет беспилотников за всю историю российской значит, государственности. Ну, по нам вообще никогда столько не летело, да, беспилотников назовем. А тут за, за период специальной военной операции первый раз. Это более 350 беспилотников за 24 часа. Самый массивный Андрей, А налет может быть, извините, перебью. А может быть, это самая большая атака беспилотников вообще в мировой истории, учитывая, что это новые технологии? Нет, я не думаю. Я думаю, что у Ирана на Израиль было больше. Окей. Mm. Okay. Там комбинированный удар был, мне кажется, там цифры шли за 500 и более, там вся авиация Ближневосточного uh -huh. региона блока, скажем так, проамериканского привлечена была для уничтожения. Вот, значит. Хорошо. Но опять же. Принято. Да, и здесь с Израилем мы точно не знаем. Железный купол перехватывал, там тоже речь эти запускали канистры летающие там просто в направлении Израиля тоже там цифры шли очень большие. Так вот, значит, это первое, самый массированный налет. То есть мы понимаем, что задача была перегрузить комплексы ПВО, и действительно некоторые расчеты отрабатывали у нас там боекомплект, чуть ли не, как говорится, до отсечки. Второй момент – это плотность залпа. То есть, условно говоря, что такое запуск беспилотника? Это подготовка, это нужно привести его, смонтировать, уставить в боевую часть, и самое главное – поставить катапульт. Вот одна катапульта запустила, ну, какое-то время нужно, чтобы там новый беспилотник поставить, новое. Соответственно, мы понимаем, чтобы запустить такое количество, и самое главное, кадры, которые мы видели, когда беспилотники шли плотным строем, фактически там с дистанцией в 50 метров друг от друга, ранее такого не было. Это как раз, я уже сказал, для перегрузки ПВО, пока там ракеты отрабатывают по первому, у следующих есть шанс проскочить дальше. А uh, це значить ані зразу смс привлеклі більшого количества розчотов. То сята було зарані установлено в районах там запуска, какие-то там цілий гірлянд. этих катапульт. Але Гурульов переконує, що вся ця атака на Москву це все робиться для того, щоб продавити Росію на перемовинах, бо ми хочемо показати і перемогу і переваги. Хоча зачекайте, ми як сторона з росіянами ні про що не говоримо. Це роблять американці. Ну і подивіться на Дональда Трампа. Бо нам кидають ракети, дрони. Він каже, ну, щось таке, от, сложна ситуація. Йому обов'язково показували і кадри атаки по Москві. І тут, певно, він теж сказав: Ну що ж буває? Тому ні. Ні, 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 це скоріш, старозавітна істина. Ока за ока, зуб за зуб. Я всім привітаю, друзі мої. Ну, вже многі виставляли по поводу сьогоднішньої атаки без на по нашій столиці. Да и не только по другим регионам. Моим домом эти беспилотники сбивали. Там вся семья проснулась, поэтому видели все это воочию. Но дело не в этом. Есть несколько аспектов. Первый, самый главный, это, наверное, внешнеполитический, конечно, предверили переговоров, которые пройдут в Соединенных Штатах Америки и делегации Украины. Второй, это внутриполитический, показать своим подчиненным в Украине, что еще кто-то что-то может на фоне неуспехов в Курской области. Нужна какая-то перевога. Ее пытались сделать. Третий момент, который, наверное, тоже надо учесть, это психологический, морально психологический попытка напугать кого-то в России. Но я думаю, это наглухо не удалось, потому что та реакция, которая прошла, мы ее с вами видим, она есть как есть. Четвертый момент, который бы я отметил, наверное, это такой чисто военное это проверка возможности скрытия вообще скрытия и проверка возможности системы противовоздушной обороны как столицы так и других особо важных объектов на которые сегодня была попытка нанести удары и здесь надо прогнозировать наверное, тот момент что на сегодня летели беспилотники а дальше может быть комбинированная ну, атака пока... да для того чтобы провести необходимо выйти на рубеж который позволит тем же штурму это там Москвы. Это, в принципе, попадает в зону нашей противовоздушной обороны и в зону поражения нашей истребительной авиации. Ну, такой вариант исключать нельзя, потому что они в дальнейшем будут пытаться прорвать противовоздушную оборону нашей столицы, нанести хоть какой-то ущерб. И главное, психологический и информационный эффект, не больше, не меньше того. Но вот эти моменты основные, которые я хотел вам обозначить. Про моральную сторону Напоминать не хочу, я думаю, все по этому вопросу уже высказались. Предельно понятно, что это теракт, предельно понятно, что он крайне жестокий, предельно понятно, что летели именно убивать мирных. Но тем не менее, я думаю, вот, есть как есть. Ну и пятый момент, все говорят, надо срочно нанести ответку. На войне так не бывает. Так не бывает, что вот мы вам, а вы нам. На войне все это дело идет планово. Выбираются цели. Они категорируются, особо важные, важные, другие цели. И потом уже исходя из военной целесообразности, военной эти цели поражаются. Ну, как-то вот так все, что хотел бы объяснить. И я, как раньше не понимала, так и ныне не могу сбагнуть. Россия большая, богатая, сильнее. Они роками готовились к этой войне. Але при тому систем протиповітряної оборони в них бракує, не вистачає і закрити свої неймовірні території вони не можуть, а ще хочуть ще, і ще землі. Одним словом, ви знаєте, головна ціль ударів по території Російської Федерації це здебільшого НПЗ, нафтопереробні заводи. Так, от там все ж таки знайшли, як спинити ці укранациські удари. Почали бочки на території нафто нафтопереробних заводів огороджувати дротами. Раніше пам'ятаю, пропонували як захист від безпілотників таку сітку із рабиці, ну а тепер просто дроти. Ось воно, російське ноу-хау, ось воно. Озброєння. Аналогов. Нет. Топлівохранилище. Про сеточку тянули. Ну, це ж лучше, ніж ПВО ставити. а от комуністи, до речі, російські виявилися на нашому боці, на нашому на нашій стороні. Розумію, ви шоковані, але вони здебільшого нас так не сильно критикують, а більше російську владу. З одного боку вони мали би розпочати з того, що Ленін в мавзолеї переворачивається від цих атак по Москві. А з іншого боку, комуністи кажуть: слухайте, так буржуї не можуть нас захистити. Протиповітряна оборона России не справляется и не может защитить даже столицу, недорогие коммунисты. Поэтому же вы снова какую-то революцию влаштуете. Товарищи, я надеюсь, вы все видели те ужасные кадры, когда украинские дроны э, упали в центре нашей родины, в Москве и Московской области, товарищи. ПВО буржуазного правительства не справляется, товарищи. Оно не в состоянии организовать систему производственно-технологического цикла, способную противостоять ВСУ, товарищи. Может быть, и оно пытается, но у него не получается. Что на это сказал товарищ Зюганов? Он даже не, под... Он даже не требует двойной-тройной компенсации того ущерба, который причинен ВСУ своими действиями. Он молчит. То есть молчание – знак согласия с действиями ВСУ товарища. Поэтому Зюганова и его команду в грязную корзину истории. Ну и велика вода пришла на российские регионы. Было бы логично ожидать, что надзвичайники, влада, Армія, всі кинуться рятувати людей, але ж це Росія, не забувайте, тут так не працює. Тому росіяни своїми силами відкачують воду. Люди живуть в бараках, намагаються звернутися до влади, а нічого не працює. Будинки всі затоплені. Ну і кожен рік ситуація продовжується. Але як кажуть потерпільці, цього року ситуація найгірша. Ну і, як завжди, я повернусь до банальної моралі, що все можна було б спинити і навіть не допустити. Провести ремонт, реконструкції, зайнятися справами окремо взятого регіону. На це потрібні ресурси і, звісно ж, гроші. Але грошей немає. Всі гроші пішли на війну. 42 Сорок тут проживала. Да. Так. А тепер, от, уважаємо люди, Єніс знає, був тут, Це все, все знає. І тут на квартиру лучше бы вот это бы сняли. Вот это все. Они все снимают. Глава, где у нас, е Вот где у нас глава? Выбрали и что? Вон вода вся. Сами откачиваем воду, ё -моё. Звоним ЖЭО. Подождите, подождите, уже два дня ждем. Своими силами откачиваем. Пришлось помпу покупать, шланги покупать, ё -моё. Сколько потратили? Помпа стоит где-то тысяч тридцать. Ну и шланги по два, два рубля, два с половиной. Шесть шлангов пришлось покупать. А глава у нас, говорят, нормально. В центре откачиваем, а квартал нафиг не нужен. никому. Нет, в центре тоже не откачивают, честно говорят. По всему городу не откачивают. Не, ну вот это вот квартал, это каждый год у нас вот такая фигня. Каждый год. В этом году особенно, да? В этом году вообще завал. Забросить. Я им звоню, говорю, я свою помпу дам откачайте. Мне сейчас уезжать скоро. Два дня осталось на работу уезжать. Я вахтовым методом работаю. Куда у нас правительство смотрит? Выбираем их, и что, и куда, вот. Обещают, что у нас будет жизнь хорошая. Где, вон, в воде живем, ё-моё. Это разве нормальная жизнь? Все люди у нас, в они, живут, и чё? Бояться просто сказать. прошу сказати, йому на вас вахти. У мене діти живуть в воді. Ну, це нормально, що. Це ж не нормально. Та й допомагати в Росії треба не тільки СВОшникам та їхнім родинам, подбати було б непогано і просто про звичайних людіша. Бо росіяни кожного дня в пабліку, в соціальних мережах жаліються на те, наскільки все подорожчало після початку СВО на квартири заробити, зняти майже нереально. Всі наживаються, все дуже дорого розповідають про те, як виглядає лінійка зарплат, де можна заробити непогані гроші. Ну а де, наприклад, як медики отримують копійки? І це все та реальність, яку побудував Путін зі своєю. Командою, тобто режимом, для того аби росіяни в просто не могли вижити, щоб в них був один вибір і один вихід їхати помирати на СВО, але принаймні сподіваючись на величезні виплати. По документам как вот взяти з воєнкомата. Год назад, як я обратился в военкомат, мені треба було по роботі. Они такими удивленными глазами, что ты это здесь делаешь. Они даже не знали, подождите, вы нас в 22-м отправляли, вы даже не знали, куда вы нас отправили, и все, у вас нету по нам никаких данных, ничего нету. Зачем такая служба нужна тогда, если вы не можете ничего, нам не положено ни участника боевых действий, нам не положено, никак, ничего не положено. Недавно дальше зайдем, взять вот по этому, захушел в одноклассники социальную сеть, смотрю фотографии, она уже посмертно. До СВО я работал на Зуевской ТЭЦ в охране. Был у меня начальник караула, как оказалось, 200. Вот там я только увидел у него две медали. Человек погиб, зато медаль увидел я за Мариуполь. Оказывается, он был в Мариуполе, как и я. Вот. Получается, вы только медали, все вот это вот, все нюансы вы даете только когда человек 200 получается. А тот, кто выжил, вот так единицы нас выжили, ничего не положено нам. Никаких ни медалей, никакого, ни, никаких нюансов. Военкоматы эти руками разводят. Ой, я не знаю, как это все как сформулировать. Накипело, вот так вот реально, вот такое беззаконие, вот такой, что кто что хочет, то и творит. Но будет наказание вам всем рано или поздно. Эти толстосумы, которые в 22-м как отмазывались, откупились, как бы резко все поболели, как вот э, сейчас, как дальше, фестивалят и фестивалят именно, и все им нормально, как бы этот. Их же не коснулось, и своего. Они не понимают. И бы хотя бы вас, сук на сутки туда отправить, хотя бы на сутки, чтобы только вы выжили. Я бы думаю, вы поменяли бы свои гульки, вот это и к людям бы относились нормально, не на... по деньгам бы и, и, все остальное. И таксистов бы отправил бы вместе с шашками на группу эвакуации, вы бы поездили бы вот так вот. Но ну, вы бы туда бы не доехали, пообсирались бы, потому что вас бы бы дронами. А вы тут наживаетесь на военных. И вот так вот и по недвижимости, и по всему, и по магазинам. Вот такая, сука, война. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачене. І, Звісно ж, донатьте підтримку 47-ї бригади. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.